Мы уже побывали сегодня в городе Айнбек, который находится в земле Нижней Саксонии в Германии. Я уже говорила, что в этом городе сохранился и действует по сей день самый старый завод по производству пива, старейшая пивоварня в мире, которая выпускает пиво Айнбекер. Мы погуляли по городу, очень многое увидели, посмотрели, получили массу удовольствия. И в интернете узнали, что здесь совсем недалеко есть еще одна достопримечательность земли Нижней Саксонии. Вот, и мы едем в Беверн. Беверн – это коммуна в Германии, в земле Нижней Саксонии. Небольшой красивый городок с населением 4000 человек. И вот самым примечательным зданием города является как раз замок, к которому мы и направляемся. Замок начала 17 века выполненный в стиле Везерского ренессанса. Мы ехали, наверное, минут 20-25, проезжали ни одну деревню, ни один маленький городок. И как все деревни немецкие, все, и вот это, в частности, все выглядят очень красиво, элегантно чистые, красивые места. Конечно, очень приятно проехаться. И вот мы уже в Беверне. Справа Кирха. Поворачиваем налево. Искали парковочное место. И вот сами того не ожидая, увидели замок. Вот он сразу предстал перед нами. Как на ладошке. И мы спешим уже к этому замку, чтобы посмотреть, он выглядит очень красиво, видно, что он в белых тонах, а в сочетании с голубым он выглядит очень нарядно, празднично, элегантно, красиво. Очень понравился нам этот замок. Он был построен в 1603 в 1612 годах дворянином Статиус фон Мюнхаузеном, который был предком знаменитого барона Мюнхаузена. Этот замок – это правильный четырехфлигельный комплекс. Внутри большой внутренний дворик. Здесь мы видим ров вокруг замка, два моста есть и дворцовый сад. Мы видели фасад, вот этот, выполненный в бело-голубых тонах. Это фасад отремонтированный, отреставрированный. Вот как раз в 1980-х годах при поддержке земли Нижней Саксонии началось восстановление замка Беверн до состояния 1897 года. Реконструкция фасада проводилась к 400-летию замка. Вот, пока реконструкция подлежала только, подлежал только фасад этого здания. Вот. вот. такой вот замок. Но скажу вам сразу, замок закрыт, и нам не удалось попасть вовнутрь. Любуемся то тем, что видим. Показываю элементы узора, элементы декора на фасаде. Очень скромно, но выглядит элегантно и красиво. И повторю, что сочетание с белым-голубым очень красиво смотрится. В 1933 году здесь была спортивная школа. Потом школа превратилась в казарму. Потом здесь в годы Второй мировой войны жили переселенцы, беженцы. Вот такая судьба у замка. Впечатлили меня вот такие арочные ворота. Очень огромные, больших размеров, деревянные. И в шахматном порядке вижу вот такие металлические заклепки. Скорее всего, что это гвозди. Вот дерево, сухое дерево и вот такие металлические заклепки. Гвозди, не гвозди. Ну, у кого есть свои соображения, пожалуйста, говорите. С 1986 года в этом замке размещается региональный культурный центр. Сегодня замок снова ожил, стал местом культурной жизни. Во внутреннем дворе, который очень большой, проходят концерты. Кстати, когда мы подходили к замку, то на афишах видели предстоящие концерты которые здесь состоятся. В самом замке есть музей, проходят всевозможные выставки, лекции. Вот такой вот замок. Мост. Может здесь когда-то и вода была, кто его знает. Столько лет прошло. Мы приехали к замку, а замок закрыт посмотрели в интернете он работает должен до 5 часов сейчас время без 15 3 но замок закрыт и мы не одни мы не одни здесь ходим немцы приехали тоже в недоумении почему он закрыт это не первый замок подъехав к которому нам не удалось побывать внутри навряд ли мы сюда еще вернемся кто его знает но сейчас мы направляемся уже домой. Всем, кто был с нами, желаю хорошего настроения, доброго здоровья. Всем пока.